Здравствуйте, меня зовут Кашляева Татьяна. Я руководитель и идейный вдохновитель школы «Всея Руси» в Москве. Сегодня я поделюсь с вами историей создания нашей школы, отвечу на самые часто задаваемые вопросы. Открыть школу было на самом деле несложно, потому что мы к этому очень долго шли. До того, как открыть крупную школу в Москве, мы работали как учебный центр уже, наверное, года 3. Как-то так получилось, что все подвело к этому, потому что в рамках того помещения, где мы находились, нам было уже тесно, нам нужно было развиваться дальше. У нас уже сложилась репутация определенная, и уже была своя база учеников. В принципе, нам было не страшно открываться, у нас были все возможности. У нас были техники интересные, у нас уже были готовые программы. Когда начинали, нас было двое, я и мой муж. Созданием техник, созданием программ, проведением курсов изначально занималась я примерно где-то 3 года, а муж занимался всеми юридическими вопросами, всякими проверками, налогами и так далее, всеми этими делами, также рекламой, таргетированной рекламой, все, что сейчас актуально, популярно, то, что необходимо для развития, для нашего. Сейчас у нас работает 2 инструктора, мы поделили между ними курсы, и также у нас инструктора по городам России, сейчас уже даже не России. Понятно, что качество обучения, но и важную роль для нас играет комфорт учеников, психологический и физический комфорт. Физический – это чтобы им было приятно находиться у нас в школе, чтобы им было комфортно, чтобы они были обеспечены всеми материалами, всем оборудованием. Придя к нам в школу, они вдохновились интерьером, возможно, мы вкладывали большие усилия и много, можно сказать, души вложили в наш интерьер, чтобы он вдохновлял. И психологический комфорт – это комфорт, когда ученики не боятся задавать вопросы. То есть они могут в любой момент, не боясь показаться глупым, одно и то же спросить много раз, и на это у нас преподаватели нормально реагируют. Много раз одно и то же разными способами, кому-то показать, кому-то объяснить, рассказать. Кто-то на слух воспринимает, кто-то зрительно, все по-разному. Название сначала было шуточное такое, когда я работала просто мастером. Меня, можно сказать, муж поддерживал, и он придумал мне такой мастер всея Руси. Он надо мной прикалывался, смеялись вроде в начале, такая шуточная форма была. Инстаграм был уже тогда, и мы сделали название «Нейл-артист всея Руси», и мы поняли, что многих это привлекает, потому что кому-то нравится, думают, ой, ничего себе, всея Руси, что это там, как здорово. А кого-то, наоборот, это злит, а что это всея Руси. Вокруг этого так много было обсуждений, мы решили, что мы оставим это название. И дальше мы уже, когда делали логотип, долго думали, мы логотип где-то год, наверное, делали, потому что все не подходило, все было не то. В итоге у меня муж сделал логотип. Но мы столкнулись с тем, что эта раскраска, считаю, что мы уже из нее немножко вышли, и мы будем делать ребрендинг, то есть, чуть-чуть менять. Я считаю, что инструктора, которые сейчас у меня в школе работают, в Москве, Настя и Алла, они уже достигли того уровня давно. То есть они могут точь-в-точь идентично повторить. Иной раз я даже не могу отличить рисунки, то есть я это рисовала, либо это кто-то из них рисовал. А в плане того, что превзойти, я бы на самом деле была рада. И я думаю, что уже наверняка кто-то превзошел, потому что это же такое понятие индивидуальное, и можно даже у учеников спросить. Кому-то нравится, как преподаю я, например, кому-то нравится, как преподает инструктор Анастасия Кулагина у нас в школе, кому-то Алла Шароухова. Я считаю, что есть уже какие-то моменты, в которых они превзошли меня. Я бы хотела сказать, что в России, по сравнению с другими странами, например, если с Европой сравнивать, то там вообще у них ногтевая индустрия не развита практически, потому что у них это не популярно. Я считаю, что в России достаточно неплохо дела обстоят с этим делом. Я могу сравнить это с тем, что руки – это все-таки не лицо. Руки-то их можно спрятать, обувь можно одеть на ноги, грубо говоря. А лицо уже никуда не спрячешь, и, естественно,
визаж и прически, это, мне кажется, всегда будут более популярны. Плюс в ногтевой сфере все-таки ценителей красоты какой-то необыкновенной, их гораздо меньше, чем ценителей чего-то более простого, как вот масс-маркет, да, вот обычная футболка белая, например, ее будут покупать все, потому что все понимают, что белая футболка, ее можно одеть в любой момент. А если взять какую-то брендовую одежду, например, то же самое Dolce & Gabbana, да, с которой я срисовываю, принты какие-то, ценителей гораздо меньше, потому что для кого-то это слишком вычурно, для кого-то это на какой-то особый случай, то есть большинство людей каждый день такое носить не могут. Плюс они не могут себе позволить по финансам как бы приобрести. Я ездила во Францию, в Италию, там мастера сталкиваются с тем, что им некому делать маникюр, потому что девчонки там за натуральность, то есть они даже ходят в магазины, покупают себе сами какие-то ингредиенты, чтобы готовить себе косметику какую-то для домашнего ухода, сами себе делают дома маникюр, размачивают, возможно, ванночки. Все, что искусственное, они, как бы, у них это не пользуется спросом. Ну, если бы мне вообще, в принципе, года 3 назад показали, что сейчас, я бы сказала, нет, это невозможно. Я бы, наверное, сильно удивилась тому, что сейчас делают девчонки в плане и покрытия, и в плане дизайнов, насколько сейчас все развилось, потому что раньше это было все не на том уровне, вы сами знаете, да, вы давно работаете в этой сфере. Поэтому сложно сказать, что будет, но я могу сказать, что наверняка именно ручная роспись, дизайн, это все останется популярным. Ручная работа, в принципе, она всегда ценится. Никакие аппараты штамповочные, которые делают какие-то картинки, они не заменят вот этой ручной работы, эксклюзивности, так скажем, ну и в целом общения с мастером. Я давно хотела заняться аэрографией, именно роспись делать аэрографом. Не то чтобы просто амбре какие-то, либо как вот делают, да, через трафареты, а именно какую-то роспись, что-то сложное. Я пока еще представить не могу, но мысли у меня есть тоже на этот счет давно. Мы сейчас, конечно же, будем заниматься тем, чем, собственно, мы занимаемся. Мы сейчас расширяемся в плане курсов инструкторов, девчонок воспитываем. Мы сейчас будем заниматься развитием персонального бренда, ну вот именно развитием меня, развитием девчонок, которые у нас работают, чтобы они становились более известными, чтобы еще более узнаваемы они были. Я когда ездила в Америку с курсами, вот первое, что их интересовало, что это вообще такое, как это, откуда это нарисовано на ногтях или что это. Естественно, когда я уже приехала, они приблизительно знали, то есть они в интернете уже посмотрели, то, что лампы используются и так далее. Мир был прежний разрушен, в принципе, и у американцев, и у нас, у русских, когда появился, да, вот этот вот идеальный блик. Как его создать технически? Он создается с помощью базового покрытия, кто-то использует жидкие базовые покрытия, ну, кто уже более профессионал в этом деле, кто быстро работает, кому нужно, чтобы материал быстрее выравнивался. Для новичков я бы советовала использовать более густые базы, чтобы можно было ее повозить по покрытию, поперемещать, чтобы можно было, в принципе, понять вообще, куда сместить материал, посмотреть на него, полюбоваться и так далее. Начинающим мастерам посоветую, наверное, не сомневаться в себе, не бояться ничего. Когда клиенты приходят, у клиентов какие-то сумасшедшие идеи, многие мастера боятся и отказываются просто делать. Да? Тем самым они себя в такие рамки загоняют, что у них клиентская база образовывается из тех клиентов, которые делают простые дизайны либо однотонные покрытия. Потому что те люди, которые хотят что-то интересное, они же все равно пойдут и найдут, правильно? Поэтому я советую не отказывать никогда. Я никогда не отказывала, когда приходили там с сумасшедшими идеями, тут козу хочу, тут льва, тут дата рождения моя, тут еще что-то. Я просто в ужасе сижу, потому что я льва в жизни ни разу не рисовала. Ну, это вот когда развитие мое было творческое. Но думаю, нет, все равно нарисую льва, ну куда деваться, нужно же, как же я клиенту могу отказать. Собственно, никогда не отказывала, всегда шла вот на эти авантюры, и, в принципе, это привело к тому, что я очень быстро развивалась благодаря этому, и привлекались клиенты, которые хотели роспись вообще на всех ногтях. То есть раньше у меня было популярно не то, чтобы так лаконично, гармонично сочетать что-то, да, со вкусом там и так далее. Раньше клиент приходил, тут елка, тут Дед Мороз, тут олень, тут, ну, то есть вот
На каждом ногте у нас была сложная роспись, если посмотреть. Но я очень рада, потому что у меня практики очень много было, и я быстро за счет этого как бы развилась. Глаз робота. Переделать когда-нибудь, наверное. Я сама. Ну, конечно, режущий инструмент, я думаю. Но он говорит о ее вкусе, о ее настроении. О многом можно говорить. Френч. Ну, наверное, часов 7. Молчаливый. Ну, наверное, 5000 ногтей. Черный. Тоже черный. Вишенки. Недавно просто пересматривала, да, вишни. С растушевками уже были, кстати, сразу. Спасибо большое за внимание. Надеюсь, вам было интересно мое короткое интервью. До новых встреч!